Пиртусин – отхаркивающее средство, в состав которого входят как растительные, так и синтетические компоненты. Активные вещества препарата – бромид калия и жидкий экстракт травы чабреца, второе название тимьяна ползучего. Чабрец обладает отхаркивающим действием. Он способствует выработке в верхних дыхательных путях вещества, разжижающего мокроту. Вязкость мокроты уменьшается, а при кашле она отходит значительно легче. Бромид калия оказывает успокаивающее действие на центральную нервную систему, снижая ее возбудимость и частично подавляя кашлевой рефлекс. Пиртусин активизирует реснички мерцательного эпителия и стимулирует перистальтику, волнообразные мышечные сокращения, бронхиол, что способствует передвижению мокроты из нижних отделов легких в верхние дыхательные пути с последующим ее выведением. Показания. Препарат применяют как отхаркивающее и смягчающее кашель средство при бронхитах и других заболеваниях верхних дыхательных путей. Назначают также детям при коклюше. Способ применения и дозы. Применяют внутрь. Взрослым – 1 столовая ложка. Детям, в зависимости от возраста, от половины чайной ложки до 1 десертной ложки. 3 раза в день. Противопоказания. Индивидуальная непереносимость компонентов препарата. Особые указания. Сироп пиртусин содержит сахар, что необходимо учитывать пациентам с сопутствующим сахарным диабетом. Побочные действия. Возможны аллергические реакции, изжога. Лекарственное взаимодействие. Пиртусин нельзя принимать одновременно с противокашлевыми препаратами, так как они будут затруднять выведение разжиженной мокроты. К таким средствам относятся стоптусин, синикот, кадилак, терпинкот или биксин, который чаще всего назначается при сухом кашле. Одновременное применение этих препаратов с пиртусином приведет к застою мокроты в бронхах и размножению в ней болезнетворных микробов с последующим обострением воспалительного процесса. В некоторых ситуациях, однако, врач назначает комбинированное лечение этими препаратами. В дневное время больной должен принимать отхаркивающие средства, а вечером противокашлевый препарат, чтобы ночь прошла спокойно, без навязчивых приступов кашля. Условия хранения и срок годности. Хранить в сухом, прохладном месте. Срок годности 4 года.